Здравствуйте. За бесконечной беготней, которая есть в нашей жизни, бесконечным выживанием, зарабатыванием денег, бесконечным желанием, наверное, сделать что-то для семьи, для себя, мы забываем проявлять доброту по отношению к тем людям, которые живут рядом с нами. А ведь их нужно гладить, нужно не стесняться проявлять доброту, нужно остановиться, отключиться, сесть в постели, погладить ногу этому несчастному или счастливому от того, что он с вами живет, человеку, который рядом с вами живет. Погладить маму или тещу, обнять своих детей, не выделываться и вспомнить о том, что наша жизнь – это не только мы, а рядом с нами находятся те, кто требует нашего внимания, нашей доброты, нашей любви. Всех денег не заработаешь, а вот не додать в тот момент, когда человек находится рядом, вполне возможно. Не стесняйтесь, проявляйте свое тепло по отношению к вашим близким. Теперь по поводу моих магических способностей, которые существуют. Да, действительно, я использую магию очень эффективно в своих делах и в своей практике, умею делать просто невероятные фокусы. Это не связано ни с внушением, ни с какими-либо моментами. Это связано с тем, что я просто знаю, как это делается. Знание мне позволяет иметь эту энергию. И сейчас я продемонстрирую очередной свой фокус. Смотрите, я досчитаю до 5. И те люди, которые будут сегодня смотреть данное видео, в случае, если страдают бронхитом, перестанут страдать бронхитом, и завтра кашля уже не будет. Как, впрочем, и послезавтра, и так далее. Какой бы он у вас ни был, и чем бы он у вас не вызывался. Начинаю. 1, 2, 3, 4, 5. Сегодня через 2 часа кашель уменьшится, а завтра полностью исчезнет. Ну, пройдет, по крайней мере, за 2-3 дня точно, с чем бы он ни был связан. Дарите людям, которые находятся рядом, свою любовь. Не стесняйтесь. Это был сегодняшний совет сегодняшнего дня.